Вы спрашивали, мы отвечаем. Можно ли использовать моторные масла после истечения срока годности? Срок годности любого моторного масла определяется на основе его химических свойств и способности обеспечивать надлежащую смазку и защиту двигателя. Использование моторного масла по истечению срока годности не рекомендуется. С течением времени масло может потерять свои свойства и стать неспособным обеспечивать надлежащую защиту и смазку двигателя. А это может привести к его преждевременному износу. Поэтому, если у вас есть моторное масло, срок годности которого уже давно истек, рекомендуем не экспериментировать с ним и просто утилизировать его.